Кажется, кто-то стучится. Тебе кажется. По итогу это все обман. Это был конец первой главы. Это пранк, я вас обманул, ребяточки. Это что такое? То ли я был очень внимательный все эти серии, то ли этого реально не было. Смотритель, да, я смотритель. Кидаться не будешь? Буду. А что случилось? Ужас сплошной. Я рыбки наловил и пошел по-деревенски. Может, кто все-таки купит у меня. Шел себе спокойно, а из домика бабулька выбежала с ножом. Да как побежала на меня, кричит еще так, что кровь сворачивается. Не, ну это, наверное, страшное что-то. Вот я даже рыба до сих пор. Я котомки сгреб, да как рванул от нее, думал, сердце остановится. К тебе вот прибежал. И где она? Ну я как к маяку подбегать начал, она отступила. Ну, боится, потому что. Может, прогнать меня захотела, не знаю. Но раз уж я тут, может, купишь у меня чего-нибудь? Слушай, а я, наверное... 84. Не, я у тебя, наверное, ничего покупать не буду, хотя вот эти штуки очень полезны мне. Но денег нет. Не страшно в деревню возвращаться? Страшно, конечно, но дело-то что? Где-то жить надо, денежек зарабатывать. Может, ты был слишком настойчивым? Да я ж ничего такого. Постучался, рыбки предложил. Ну, может, второй раз еще постучался для уверенности. Ну и третий. Но с ножом-то зачем? Да. Это продавец-консультант просто буквально такой. Может, что подсказать, что-то подсказать, что-то подсказать, что подсказать? Ладно, пойду работать. Давай, мяч, давай. Бабок, опасайся теперь, в общем. Да, это страшно. Ты ей место в автобусе не уступила, на тебе ногу сломала. Так, ну пошли рыбы наловим тогда. Что рыба уже не хочет на пустой крючок клевать. Блин, по ощущениям, как будто рыбы уже не осталось, я не знаю. Ну, а толк она не клюет. Да, нет наживки, но это разве повод? До этого ее тоже не было. Но клевала же. Короче, хватит с меня рыбалки. Ладно, что я там поймал? Раз, два, три, четыре. На одну меньше, чем в прошлый раз. Нам неприятно. Не забываем включать свет. Кстати. Ладно, кто-то там по радио вызывает. Шеф, скорее всего. Порт Блэкфорд. Ох, шеф. Все хорошо, ты сегодня особенно молчалив. Хочешь штраф? Не донимай меня. Ну да. Просто иди, включи маяк и будем работать. Надо, наверное, взять себе отгул, поискать женщину. Тебя не задержали? Меня-то за что? Я просто клерк, слежу за прибывшими. Что произошло в порту? Всех положили лицом в пол с утра, вот что. Директора увезли сразу же. Всех остальных до середины дня допрашивали. Поспать у меня не вышло. Что в новостях интересного? Коррупция в порту. Портовая служба покрывала контрабанду и наркотрафик в Блэкфорте. Сегодня на большой пресс-конференции шерифы и сотрудники береговой охраны представили результат своего большого расследования. Среди задержанных директор порта и несколько его высокопоставленных сотрудников. Может ли порт оправиться после такого удара? Ладно, я пошел. Давай на связи. Знаешь, что делать? Отбой. Мне на секунду показалось, что он дистанционно маяк активировал. Я уже хотел претензиями предъявлять. Так вот, я не говорил. В прошлый раз курьер передал ключ от генераторной. Но я за всю прошлую серию так ни разу туда и не зашел. Я просто забыл о ней. Вот теперь, кстати, повод. Вещи, которые не успели забрать рабочие. Обыскать. Рядом с инструментами лежит модный постер и немного припасов. Дрейк. Это отсылка на что-то. Вещи, инструменты. С инструментами в основном ненужные вещи. Между инструментами завалялся маленький ключик. Вот. Это генератор. Вот. Монтировка под напряжением. Сперва стоит отключить генератор. Монтировка крепко застряла в трансформаторе. Попытаться вытащить.
У меня есть монтировка теперь. Так, трансформатор включить. Ну и все, больше тут делать нечего. А что мне... А, вот она, кстати. Стоп. Стоп, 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 стоп. Это просто декор? Я не смогу защищаться монтировкой? Печально, на самом-то деле. Вот что интересно, я... Давайте картинку повесим. Я нашел микроключик. Закрыто. Ага. Тогда вопрос, а чего ключ? А, точно, здесь же был... Да-да-да, открытый ключом. Записка рабочего. Этот маяк. Я надеюсь, я свалил отсюда поскорее. Повсюду странные скрипы, шорохи. Когда штробил стену, на меня вывалился этот чертов куб. За крестами тоже какие-то полости и, судя по всему, механизмы. Не хочу даже разбираться. Если ты тот неудачник, которого послали сюда работать по ночам, не завидую. Но я постарался сделать все так, чтобы свет у тебя работал. Храни его. Мгм. В шкафчике перемешаны разные инструменты, которые мне кажутся слишком нужными. Среди инструментов лежит куб со странным символом на одной из граней. Вот. И все. Ну да, по сути, это и все. Что ж, тогда, наверное, стоит начать смену. Хотя можно семье еще позвонить. Потому что в конце первой главы как раз-таки со мной связалась семья. И это было очень странно и напряжно. Шум радиоприемника. Получен ответ. Дочь. Папа. Жена. Так, все, давай я поговорю. Вот водичка, попей. Кажется, становится хуже. Не надо, я справлюсь. Мы сегодня у врача наконец-то были. У нее температура держится. Выписал антибиотик. Говорит, это бронхит. Надо начать лечить, чтобы в пневмонию не переросло. Но это не так страшно, потому что это могла быть и мутация. Я пошла сегодня 3 аптеки, в двух не было нужного, еще одна разграблена. Может, какой-то другой антибиотик выбрать? Завтра будешь искать еще. Завтра еще раз попробую поискать. Если что, опять к врачу будем ломиться. Все будет хорошо, если что, у знакомых поспрашиваю или по старинке народными средствами вылечим. Молодцы, у вас все получится. Ладно, Цичона, говори папе спокойной ночи. Сладких снов, папа. Завтра, дорогой. Пока. Ну вот, как это так. Ой-ой, не падай. Да постой, я тебя хочу. Вот так. О, смотрите, здесь луна. То есть, получается, на 2 гранях. А, наверное, на противоположной как раз-таки будет солнце. Ладненько, давайте, наверное, будем начинать потихоньку смену. Потому что сейчас все равно ничего. Уже деревенские решили прогуляться по лесу. Потому что сейчас все равно ничего интересного не будет. А... Ты откуда? Может, это то чудовище принесло? Типа, давай мирную? Ладно. Это все потом. Что я съел? Хорошо, погнали. Стартанем смену. Оп. Ночь 4. Ну все, смена начата. Прием. Так, у нас практически закончились пристани. Корабли необходимо провести в требуемый порт, если порт недоступен в зону карантина до утра. Вот. Корабли с аномалиями, ну, это понятно. Ресурсов, чтобы разворачивать новый порт, тоже нет, поэтому тебе поручено... Сам прочитаешь. Так, почему карантин? На самом деле это значит, что они просто ждут в конкретной точке до утра и потом идут в свой порт. Понятно. Либо могут запросить проход в бухту днем, это все решить будет проще. А если у корабля проблемы? Да, Нью-Йорка недалеко, пусть идут туда решать свои проблемы.
У нас просто не хватит места на всех. Я понял. С каждым днем все хуже и хуже. Давай работать. Давай. Что за звук? Ладно. Оп. Стой, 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 стой. Да вот же он был. Такой неуловимый. Во. Сигнал проблема. Маяк, срочно. Канал 16. Джулия Томпсон. Все в порядке, все хорошо. Как ваш путь? Море странно себя ведет. Волны идут, словно повторяют ритм нашего двигателя. Где-то слышал. Рыболовный корабль. Карантин. Блэкфорд. Стоп, а ну-ка еще разок. Если порт недоступен, провести в зону карантина. Это как понять? То есть, если у меня недоступен будет Блэкфорд, вернее, если порт, в который хочет пройти корабль, не отмечен у меня на маршруте, то я, соответственно, отправляю его в карантин. А если отмечен, то в нужный порт. Так, что ли? Приняли инструкции, двигаемся в порт. Спасибо за помощь. Да? Так, там еще корабли. Эмбер продолжает приносить проблемы Блэкфорту. Из-за подозрений в содействии наркоторговцам было задержано начальство порта. Повлияет ли это на работу самого порта, неизвестно. Новость вызвала вспышки паники среди населения. Шум эфира. Сигнал корабля. Капитан Дрейк. Прием, говорит капитан Дрейк. Спасибо, смотритель. Вчера все получилось, мы взяли их. Вся верхушка этой схемы была прямо во главе порта. Ну, хорошо. Они уже несколько лет покрывали контрабанду. А когда появился этот Эмбер, переключились на него. Так, теперь наркотрафик остановился, станет меньше, это уж точно. Но теперь нам нужно уничтожить источник этой заразы. Более того, надо действовать быстро, пока они не успели перегруппироваться. Вы поймали всех в порту? Взяли главу порта, он лично решил проследить за поимкой той наживки, которую мы послали. Так, судя по всему, этот Эмбер очень ценная штука. На земле с этим разбирается теперь шериф, я хочу остановить этот трафик в море. Чем я могу помочь? Желаю нам удачи, мы отправляемся на остров, где, судя по всему, делают эту заразу. Удачи. Постараемся воспользоваться элементом неожиданности и накрыть их всех. Удачи, буду ждать сигнала. Принято, маяк, на связи. Так, я слышал, как кто-то ломился. Уже паутины накидали. И не только. Так. Это силуэт же, да? Здесь какие-то стоны доносятся. Стоп, что? Это тот самый мальчик... я понял. Блин, мальчик, не пугай меня. Что же ты наделал? Ты должен освещать море и помогать людям. А ты привез моего Джеки к смерти. В холодных руках этих медиков и этой Мисти. У них хотя бы был шанс. Его единственный шанс был здесь, на этом острове. А ты забрал у меня его. Но я-то знаю море. Я знаю, что надо делать. Не стой у меня на пути больше, смотритель. Иначе пожалеешь. Хотел как лучше. Ну, блин. Просто исхожу из логики, что ты навряд ли ему сможешь... Ну, как бы ты можешь ему помочь, да, в теории. Но в то же время и не можешь. Ты можешь навлечь еще больше беду. То есть вот... Логики определить. Лампочка. Так, подождите. Где лампочка сломалась? Тихо, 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 тихо. Оп. Так, ну пока Light версия страха. Пока так, нормально. Ради точка. Канал 16. Прием.
Ксения Скотт. Веселый. Как корабль. Держимся, но несколько человек пожаловались на странные сны. Просто нервы. Как погода на маршруте? Море будто шепчет. Ветер приносит обрывки слов, но никто не может понять смысла. Вот оно как. Так, Блэкфорд, назначение яхта. Ну, тогда катись в Блэкфорд. Приняли инструкции, двигаемся в порт. Спасибо за помощь. Так, секундочку. Выпью кофеечка. Поиск частоты. Как я их сразу находить научился, а? Мы видим странное существо, выброшенное на берег. Подождите, из его чрева выходит еще одно. Оно похоже на человека. К руке у него прикреплена плацента. И оно начало плакать? Шум эфира. Да. Ну и странности творятся. Еще одна лампочка за... Да, это издевательство какое-то. Так, помехи, пожалуйста, проведите нас в Мистик Пойнт. Мы нашли очень странную статую и хотим побыстрее сбагрить ее ученым. Корабль в порядке? Дно исцарапали все этой статуей. А так вроде ничего. Как команда? Мы в порядке, только все боятся теперь на палубу выходить. Мы там эту статую оставили, не хотелось лишний раз куда-то ее двигать. Так, вышлите фотографию. Да, конечно, одну секундочку. Направились на нее рядом с каким-то островом, думали человек. Вот держите, эта статуя каменная, но глаза светятся изнутри и переливаются вместе с сиянием. Ну да, с виду реально как человек. Так, давайте документы ваши. Патрулирование залива. Маршпорт. Я не знаю, что за маршпорт, но ты пойдешь в Мистик Пойнт. Все. А, вот же маршпорт. Ура, прохожу дальше. Статический шум. Все, кораблей пока нет. Не, меня прям сейчас что обложил этот... Лампочки катаются. Это было стрёмненько. Так, раз. Быстро. Два. Здесь по-прежнему непонятное что-то. Здесь во главе жителей староста. Интересно, что они обсуждают. Ну, скорее всего, он рассказывает, какой я нехороший человек. Очевидно. Маяк, прием, это Мисти. У нас не получилось. Джеки погиб. Да, он и вся его команда мертвы. Мы пытались реанимировать, но не вышло. Сердце не выдержало. Что за... Почему? Тихое склепание. Что с ним случилось? Корабль в идеальном порядке, но все мертвы. Медики потребовали, чтобы все были в химзащите. Я даже не смогла коснуться его в последний раз. Он посмотрел на меня, улыбнулся так мягко, так тепло. И потом они унесли его. Вы в порядке? Когда мы снимали его с корабля, он был все еще живой, но с каждой минутой становился все слабее. Если бы он пришел чуть раньше, если бы мы принесли дефибриллятор прямо туда, может быть... О, нет. Простите, извините, что вываливаю это все эмоции на вас. Я просто хотел поблагодарить, что вы позволили последний раз взглянуть на него. Спасибо, что привели его к нам. Мы обязательно разберемся, что там с ним случилось, и остановим это, я вам обещаю. Ладно, лучше я пойду поработаю. До связи, смотритель. Да? Вот, кстати, об этом я и говорю. Я не исключаю такой вариант, что... Какие-то звуки. Я не исключаю такой вариант, что если бы я привел Джеки в деревню, то, скорее всего, это был бы уже не Джеки. Мальчик. А где твоя нянечка? Мне нравятся твои глаза. Они красивые. Но это не их мир. О чем ты? Твои глаза меняют его. Чем больше ты смотришь, в какую сторону я меняю его, какой-то загадочный мальчик. В какую сторону я его меняю? Тишина. У тебя есть дети? Да. Интересно. Ладно, мне пора. Ух ты, напугала меня даже больше, чем лампочка. Вот вы где, молодой человек. Прошу прощения, смотритель, мы пойдем домой. Хорошо ночи. Да, спасибо. Тише, тише, тише.
что там происходит старому. Так, ну... Это что было? А, это он сломал антенну. Собака. Чё по кофе? Кофе еще готовится. Так, поиск частоты. Сейчас главное на старости напороться. Кстати, вот интересно, если я сейчас с старостой свяжусь. Смотрите, мне следовало разнести это радио. И этот маяк, но я все еще здесь. Я не сдаюсь, я верну его. Понятно. Кажется, староста будет сейчас заниматься не очень хорошими вещами. Сигнал корабля. Кчинский. Доброго вечера. Я хочу сдать весь свой корабль ученым. Что случилось? Команда какая? Я тут один. У меня яхта небольшая. Я уже на ней 3 дня живу в одного. Кроме голосов, корабль в норме. То есть голоса, по-вашему, это шутка какая-то? Проведите меня к ученым. С ним что-то странное, есть фото. Такое фото я чувствую. Это когда я сплю, он разговаривает со мной. Ну, в принципе, да, каким образом он мне сможет предоставить фото голосов опять-таки. Ладно, иди в Mystic Point. Если что, там с психиатрами пообщаешься. Наконец-то я избавлюсь от нее. Так, секундочку. Рыбка. Пиво. Так. Секунду. Мне буквально в эту же секунду, как только я направил его к ученым, пришел штраф в $30. Странные корабли необходимо отправить в Mystic Point. Остальные суда согласно правилам. Смотреть правила. Но он сказал, что его корабль был странным. Как я проверю наличие голосов по фотографии? Ну это же глупость. Вся зарплата на штраф уйдет. Пост 47, прием, подтвердите. Только следы шин и фары горят в лесу, но ничего нет. Пытаемся вызвать водителя, ответа нет. Подхожу ближе, дверь открыта, двигатель работает. Это продолжение, наверное, той истории. Так. Мирный, прием, на связи Мирный. У нас полный трюм медикаментов, которые мы доставляем в Сент-Джон. Но кажется, мы сбились с маршрута. Выдайте, пожалуйста, навигацию. У нас организована карантинная зона. Да, это имеет смысл. Мы могли бы переждать у вас ночью, утром выдвинемся дальше. Ждаем навигации. Блэкфорд, проблем с лекарством. В последнее время весь мир сходит с ума. Много разбитых кораблей. Провиденс весь заволокло дымом. Из Портленда слышались дикие крики и стоны. Наш груз оплачен для нуждающихся в Канаде, но мы могли бы его часть оставить у вас в порту. Это задержит нас, и, понимаете, вы отнимаете вещи, которые вам не принадлежат. Это может вызвать последствия для вас. Что за медикаменты? То, чего обычно не хватает, антибиотики. Ну, понятно. Сент-Джон, крупный порт. Ой-ой-ой-ой-ой. То есть это у меня сейчас выбор такой. Я могу, невзирая на последствия, вылечить, попытаться свою дочь, либо оставить все медикаменты другим нуждающимся. Забавно. Но, с другой стороны, он только что сам предложил оставить часть, поэтому какие ко мне вопросы? Прием смотритель. Как скажете, надеюсь, у нас останутся припасы для людей с Сент-Джоном. Отбой. Ну, опять же, ты сам предложил. Штраф $50. У меня штрафа на $180. У меня просто зарплаты в $400 не хватит, чтобы все это заплатить. Еще на медикамент, на припасы осталось. Нехорошо это, нехорошо, маячник. Она следит теперь за мной. Стоял и рыбачил, а сейчас там бабка стоит в кустах и улыбается. С ножом? Не знаю, чего там у нее в руках было. Решил, что пойду подальше, и опять вот к тебе забрел.
Напал на тебя. Так я чуть штаны не навалил, свернул удочки, котомки прибрал, да и побрел дальше. А она в одной ночнушке стоит, глазами меня провожает и улыбается. Хорошо, хоть не бросилась. Знатно, что ты ее достал, слушай. А что тут поделать, коли суждено мне погибнуть от рук бабки, к тому и быть. Сейчас смелости с тобой тут наберусь и пойду домой. И будь что будет. Удачи тебе. Бывай, смотритель, расскажу завтра, как оно было. Может, бабка это заигрывается, но я же еще совсем что-то... Ну, может быть, кстати. Да. Вот такие вот дела. Энергия начинает возвращаться. О, и кофе готов. Что за завывание? Кстати, я вот здесь вот не проверял. Да, все тут уже закрасились стены своими этими штучками. Лампочку разбили. Замечательно. Что? Пу-пу-пу. Страшненько. Установка передатчика окончена. Сигнал идет, но возвращается в измененном виде. Повторяю, мы слышим себя, но искаженно. Координаты, они теперь ведут на внутреннюю сторону. Боже. Краб, которого не вытащили, имел по глазу в каждой клешне. Ночью эти глаза моргали и шептали на мертвом языке. Команда в панике бросилась в туман, и больше ее никто не видел. Теперь они проходят только во снах. Влажные, красные, они наблюдают за мной. Да. Меня пока что в этой всей ситуации больше напрягают штрафы, которые я получил. Прием, у нас экстренная ситуация. Выловили ребенка. Он был на обломках посреди океана. Мы его подобрали, но с ним что-то не то. Это не человек. На корабле, благо нет, мелкий повсюду лазит, но ничего не ломает. Надеюсь, так и будет, а то за ним не уследишь. Команды все в порядке. Пропадает иногда еда и всякая мелочь. Наверное, это таскает. Никто не сердится, скорее опасается. Знаете, увидишь такое в ночи, весь дух испустишь. Фото есть? У него глаза полностью черные, есть жабры. Мы решили, что надо в университет его отправить. Нам он никакого зла не делал. В основном прячется в темных местах и бегает от нас. Говорить не может. Стремненько. Так, ладно. Иди в Mystic Point. Да, им это пусть изучит. Всего проходим в порт. Как не успевают, я не понимаю. Ух, дайте-ка... Стоп, что? Да, все-таки это был силуэт. Это был силуэт. Первый раз, когда я видел. Теперь там рыбак. Ё-моё. Ребята, это страшно. Да, земелька у вас тут другая. И правда, похоже, другие. Что ж ты дверь мне просто так открыл? Глазка, что ли, нет? Дверь старая, раньше люди друг другу доверяли. Хороший тут у тебя дом. Один тут живешь? Ой-ой, ой-ой. Не твое дело. На первый взгляд ты тут один. Но если чуть поглубже копнуть... Интересно, долго ли он здесь? Увидим потом, а я пока пойду. Ребята, у меня мурашки по... Мне страшно стало. Зачем? Зачем он так меня напугал? Я не хочу. Блин, реально очень страшно было. Ой-ой-ой, опять ты. Да меня только... Кен, у тебя проблемы, смотритель. Не стоило оставлять свою семью на берегу. Держись от них подальше.
Иначе что ты мне сделаешь? Пригрозишь? Ты лишь беспомощный наблюдатель, запертый в своей коробочке. Попробуй, выйди наружу. Ты не сможешь. Что с моей семьей? Твой шеф решил навестить их этим утром. Поддержать, утешить. Что ты имеешь в виду? Он хочет соблазнить ее, идиот. Воспользоваться твоей женой, чтобы унизить тебя, мерзкая букашка. Я, конечно, доверяю своей жене, но вот шефу я вообще не доверяю. Этот шеф, он слишком далеко зашел. Все эти унижения, помыкания, штрафы, а теперь еще и это. Разве тебе не надоело? Проведи меня в этот порт, я позабочусь о том, чтобы шериф исчез. Пам-пам-пам. Я, честно, вообще не знаю, как на это реагировать. Он прям знает. Шеф действительно сказал, что он хочет пойти поискать девушку. Но правда ли он будет это делать с моей женой? Знаете, ребят, я вот думаю, шеф, конечно, нехороший, довольно надменный. Но в то же время, по ощущениям... Хотя, с другой стороны, это существо меня еще ни разу не обмануло, как ни странно. Все те разы, когда он говорил, что то на судне действительно какие-то проблемы, это так и оказывалось. Поэтому я ему поверю на этот раз. Хотя не исключаю, что это просто концовка игры. Чё, я разберусь с ним ради нас. Статический ужас. Дверь открыта. А как штаны снять? У меня просто штанишки мокрые теперь. На самом деле я боюсь, конечно, но в то же время... Ладно, кто ты? За дверью никого. Показалось? Закрой дверь. Он какой-то активный стал. Это уже страшно. Весь маяк мне отключен. Антенна, маяк, вращение, генератор. По итогу работает только генератор. Теперь работает все, за исключением антенны. Теперь все работает. У меня за спиной что-то щелкнуло в жизни, я испугался. Это так страшно, я не знаю, это просто капец какой-то. Надо. Что это было? Фу, надо отвлечься немножко. Может, староста что-то скажет? Нет. Староста мне ничего не скажет. Прием, солдат, ответь, у тебя почти кончилось время, тебе нужно на базу. Прием, шум эфира. Сначала я думал, что это соседи. Стук всегда ровный. Раз, два, пауза. Снова раз, два. Я переехал в другой город, но стены все равно стучат. Я спросил у врача, он сказал, это тревожность, но однажды я постучал в ответ. И он ответил, точно в ритм, только теперь он стучит где-то на кухне. Слушай, мне тоже какая-то хрень стучит, я не понимаю, страшно очень. Статический шум, громовержец. Маяк, прием, на гавань надвигается мощнейшая супер-ячейка. Это что такое? Мы с трудом выбрались, пожалуйста, передайте это всем службам. Завтра здесь будет очень тяжело. Сообщите в порт о буре. Булькающие звуки. Сдавленный крик. Запросить бланк навигации громовержца.
Да, проведите, пожалуйста, в порт. Надо вытащить яхту на берег и хорошенько закрепить. Кажется, шефа забрали. Больше ничего странного. Да я, знаете ли, по сторонам особо не смотрел. Как погода менялась, сразу на полный вдавил к берегу. Корабль в порядке, еще чуть-чуть на волнах. Его чуть напополам не разорвало на волнах. Не знаю, в порядке или нет. Я на полных оборотах к берегу шел. Давайте документы. Так, Блэкфорд. Стоит. Патрулирование залива. Ну, про тебя мне ничего особо не говорили, поэтому езжай в Блэкфорд. Принято, прохожу в порт. Так, ребята, на самом деле это был очень короткий день. Неужели из-за того, что я позволил тому существу проникнуть в порт? Страшненько, страшненько. «7 июля 1859 года. Лодочника все еще нет, как и послание от мэри. Днем меня мучают кошмары и бессонница. Из-за этого я уснул посреди ночной смены, а на утро море выбросило на берег тело матроса. Его корабль разбился о скалы, пока я спал. Мы с деревенским похоронили его у старой часовни. В кармане нашли медный медальон. Может, это оберег или какое-то местное творчество. Деревенские сказали, чтобы я забрал. Трофеи с разбившегося корабля принадлежат тем, кто первый его нашел. Я же не могу избавиться от чувства, что это моя вина. Не заметил чего-то, не подал сигнал вовремя.